Христос, що це все, Хтось є спомте, радійте, владику, там чище сета без навік. Ісус, лен радійте, мія не шомте, куштуйте му, не генчила мі помте, кивас не тає си поліпі, Ісус, Отця наша лемербі. Юбит вірми, вірме пимуйце, Христа щете, Христос, що це все, без є спомте, радійте, владику, там чище сета без навік. Öz yeni şiş yesi hücre değişi Lok miket muşarse yug eden niçme Vıdın kodacı lasla asra Stave srani te yeneš vırta Yubit vjerme, vjerme pjevujce Hristo šete, Hristo šoce se Bez je sponte, radite vladniku Tam čiš jesi ta bez navik. Христос, що це все, Хтось є спомте, радійте, владику, там чище сета без навік. Ісус, лен радійте, мія не шомте, куштуйте му, не генчила мі помте, кивас не тає си поліпі, Ісус, Отця наша лемербі. Юбит вірми, вірме пимуйце, Христос щете, Христос, що це все, без є спомте, радійте, владику, там чище сета без навік. Öz yeni şiş yesi hücre değişi Lok miket muşarse yug eden niçme Vıdın kodacı lasla asra Stave srani te yeneš vırta Yubit vjerme, vjerme pjevujce Hristos šete, Hristos što це все, bez je spomte, radite, vladniku, tam čiš seta bez navik. Yubit vjerme, yubit vjerme. Ordnим юги диває дестача, повтемлен факел яскипи дивача, є на жеміє піштратла лаві, поміву кужа вашла лаві. Yubit vjerme, vjerme pjevujce, Христос щете, Христос, що це все, без є спомте, радійте, владику, там чище сета без навік. Yubit vjerme,
крізь що це все, без я спомте, радійте, владику, там чище сета без навік. Ісус, лен радійте мій, я не шомте, пуштуйте му, не генчила мі помте, кивас не тає, си поліпі, Ісус, оце наша лемербі. Юбит вірми, вірме пимуйце, Христа щете, Христе щеце ксе, без я спомте, радійте, владику, там чище сета без навік. Öz yeni şiş yesi hücre değişi Lok miket muşarse yug eden niçme Bıdın kodacı lasla asra Stave srani tegereş vırta Yubit vierme pemıtse Krista şete, Krista şatse kse Öz je sponte, radite vladику, там чиш jesi ta bez навік. Yubit vierme, Yubit vierme. Орним ним юги диває дестача, повтемлон факел я скипеден очам, є на жеміє піштракла лаві, поміму кужа вашла лаві. Йобит вірми, плєвице, Христа щете, Христа щеце ксе, без я спомте, радіте, владику, там чище сета без навік. Йобит вірми, без я спомте, радіте, владику, там чище. Большой вам привет из Карелии, от верующих, с кем встречались в Карелии. Были в Петрозаводске, в 2 городах. Ну, в основном жили в Петрозаводске и сортовали у верующих, у пастора и у диакона, можно сказать, церквей. Одним словом, очень понравилось в Карелии. Очень красивая земля. Есть что посмотреть. Люди очень хорошие. Карелов, правда, не видели. Где-то они, где-то далеко, видимо, но Карелов толком не видели. Но места красивые действительно, и Петрозаводск такой ухоженный, с прекрасной набережной. Очень хорошая набережная, красивая, просто шикарная набережная на озере Онежье. Онежье, а Сортовал уже стоит на Ладоге. И там много всего тоже интересного. Так что слава Богу за поездку. Дорога была не тяжелая, легкая. Останавливались в Вологде, отдохнули там. Поэтому очень рад. Я скажу, это одна из лучших. Я вообще, вы знаете, я не любитель пляжного отдыха, лежать на бережку и отдыхать. Не очень люблю все эти вещи. А вот такой вот такое передвижение, это мне по душе. Либо на Урал сходить, тоже по душе. Поэтому вот эта поездка мне очень понравилась, должен сказать. Моей семье понравилось. Все сказали, очень хорошо. Дети там сходили на разные... кто-то там прыгал с тарзанки, кто-то еще что-то. То есть получили впечатлений на пару недель вперед. Конечно, все это быстренько все это замылится, но тем не менее все это было нужно, важно, и слава Богу за это. Поэтому советую съездить в Карелию. Если у кого есть такая возможность, советую съездить, посмотреть, отдохнуть, посмотреть на озера, на водопады, которые там есть. Очень хорошая природа. Церковь тоже хорошая, где мы были, небольшая церковь, только начинает свое служение. Пастора Сергея Квиткевича, он передавал всем большой-большой привет и ждет
приглашение от нас сюда, чтобы приехать послужить. В принципе, мы всегда готовы пригласить на служение. И также ждет и туда гостей из Сыктывкара. Дай Господь, чтобы это получилось. Ну что, начнем нашу трансляцию или она уже идет? Она уже идет. Я думал, подводка, пока вы там настроитесь. Слава Богу, аллилуйя. Всех вас рад видеть. И давайте начнем с 14-го псалма сегодня, наше поклонение Богу. 14-й псалом. Давайте выслушаем его. На коме читаю, потом на русском. Господи, коди вермас лоны ты над оланинен, коди вермас овны ты над вежа керес вилен, цеменсия, коди олисистема, вече вечкида, да щелемща не свищтали збильце. Коди осуклящ, озвеч льоксе орчен олишли, озомальт мид мортес. Yen vođen šogmute majases, yen vođen šogmute majases mustemte, no yen miš polišjases oške. Sekute ašis kıvse, veşik taişke açis şıkdale. Seo şet aşis şemse vođesen medim bır boştigas ozırmaçını. Oz boşt kojin yas medim mıždını mıžtem mortes. Tadži vıçiş neko rozuş. Аминь. Господь, спрашивает Давид, кто может пребывать в жилище Твоем? Кто может жить на святой горе Твоей? Тот, чей путь безупречен, и кто поступает праведно, кто от чистого сердца истину говорит, и языком своим не клевещет, кто не делает ближнему зла, и оскорблений на друга не принимает. Тот, в чьих глазах презрен негодяй, но почитает боящихся Господа. Кто клятву хранит, пусть даже себе во вред. Кто сужает в долг не ради выгоды, и против невинного взяток не берет. Поступающий так никогда не споткнется. Аминь. Мы знаем, что Давид жил еще до постройки храма, до постройки храма на горе Сион в Иерусалиме. И вот этот псалом он пишет и пишет о каком-то жилище, где пребывает Господь, о какой-то святой горе. О каком жилище он может говорить? Что он имеет в виду? Есть разные взгляды на это дело. Кто-то говорит, пророческий Давид смотрел вперед и говорил о храме Господнем, и как-то пророчествовал. Давид действительно пророк, и многие вещи, которые он сказал, относились к будущим временам, относились ко кресту тоже. Но тем не менее, все, что он говорил, это касалось его самого лично. Все это переживания были его личными переживаниями. И вот когда он говорит о месте обитания Бога, о жилище, кто может там жить, то это как-то перекликается с тем, что когда-то апостолы начали говорить прямым текстом. Апостол Павел задал вопрос: разве вы не знаете, что вы жилище Бога, вы храм Бога живого, и Дух Святой живет в вас? То есть он начал уже прямо говорить, без иносказаний. Если мы вот так вот посмотрим на этот псалом, то мы понимаем, что Давид говорит, вот наше тело – это жилище Бога, наше тело. И как нам жить в нашем теле? И он описывает дальше, в каком состоянии человек может назвать себя живым человеком, при каких поступках, при каких помыслах, при каких отношениях с людьми человек может считаться живым. Иначе, если все это нет у человека, если человек
готов продать друга, готов взять взятки, готов оклеветать кого угодно ради своей выгоды. Говорит о человеке мертвом. Поэтому, когда Иисус пришел, и Он и говорил, что вам нужно родиться заново. То есть Он видел состояние людей как мертвых, которым нужно воскреснуть, ожить, что-то обновиться по-новому. И вот Давид об этом и говорит. Кто может жить действительно жизнью в своем теле? И перечисляет. То есть это большой нам вызов, насколько полноценной жизнью мы можем жить. И насколько жизнь, в которой человек проживает эту землю, можно назвать жизнью. Святые люди не всякую жизнь называли жизнью. Существование и жизнь не одно и то же. Иногда люди привыкают просто существовать. И мы как бы существуем, и достаточно с нас. Но Бог желает большего, чтобы мы жили в полном смысле этого слова, наслаждались жизнью, наслаждались тем, что мы находимся в этом теле и знали вот эти все слова, кто может пребывать, кто может, как здесь сказано, кто может пребывать, кто может жить. То есть это в оригинале это все-таки временные явления. Мы все понимаем, что в этой храмине мы временные жильцы, совершенно временные. У нас нет бесконечного времени жить вот в этой храмине. И Бог призывает, чтобы это очень короткий отрезок времени человеческого бытия мы именно прожили, а не просуществовали. Аминь. Господи, помоги нам в этом во имя Иисуса Христа. Отец наш Небесный, спасибо Тебе, что Ты так устроил человека, что само тело человека является для него храмом, о котором человек не только заботится, но мы можем осознавать, как наш дух себя чувствует в этом храме, насколько мы живем, насколько мы соединились с Твоим Духом, чтобы почувствовать вкус жизни, чтобы мы могли наслаждаться жизнью самой, данной Тобой, Господь Бог наш. И Ты, Боже, призываешь, и Ты говоришь, что Ты для этого пришел. Ты, Иисус, когда был на этой земле, Ты заявил, Ты есть жизнь. То есть Ты предлагаешь эту жизнь нам. Ты призываешь людей попробовать прожить эту земную уже жизнь, так, как жил Ты. Спасибо Тебе, Господь, что этот призыв и сегодня от Тебя звучит. И Ты призываешь нас древними пророчествами, апостольскими наставлениями, Духом Святым сегодня. Ты, Господь, призываешь нас жить полноценной жизнью, с избытком, жизнь с избытком, а не существование жалкое на этой земле, которое Ты не предусмотрел для человека. Спасибо Тебе, Господь Бог наш, за этот день чудесный, за общение, Господь, с братьями и сестрами и за общение с Тобой. Благослови нас сегодня, Господь, слышать то, что Ты хочешь нам сказать, наш разум, наше сердце, нашу душу, Господь. Боже мой, Дух Святой, помоги нам быть восприимчивыми ко всему, что мы видим, слышим, и принять то, что необходимо для нас. Во имя Иисуса Христа. Тебе да будет слава за все. И благослови каждого сегодня в этот воскресный день, каждого, кто посетил храм Твой, церковь Твою, каждого, кто, Господь, сегодня внимателен Твоему Слову. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Господь да благословит вас. С Богом. Мир Божий, дорогая церковь, Ланёлым. Приветствую всех любовью Иисуса Христа. Давайте вместе прославим Господа, наполнимся Духом Святым. Это так важно для нас всех, возгревать этот дар Духа Святого, чтобы мы были горячими христианами, чтобы Дух Святой не огорчался в нас, чтобы Он легко чувствовал себя в нашем храме. Слава Ему, аллилуйя! Воспоем Господу!
Аллилуйя. Жертва Иисуса Христа, я спасен от огня. Ранами Иисуса Христа я исцелен, нет сомнения. Кровью Иисуса Христа я мыт от греха. Через смерть Иисуса Христа мне дана жизнь вечная. Жертва и жертва Иисуса Христа, я спасен от огня. Ранами Иисуса Христа я исцелен, нет сомнения. Кровью Иисуса Христа я мыт от греха. Через смерть Иисуса Христа мне дана жизнь вечная. Благослови, душа моя, Господа, Господа, и вся внутренность моя, святое имя Его. О-о-о. Благослови, душа моя, Господа, Господа, и не забывай всех благодеяний Его. Благослови, душа, благослови, душа моя, Господа, Господа, и вся внутренность моя, святое имя Его. О-о-о. Благослови, душа моя, Господа, Господа, и не забывай всех благодеяний Его. Я верю в голгофскую жертву, кровь святую Твою, жизнь вечную, в то, что имя мое записано на небесах. Я верю в голгофскую жертву, кровь святую Твою, жизнь вечную, то, что имя мое записано на небесах. Благослови, душа, благослови, душа моя, Господа, Господа, и вся внутренность моя, святое имя Его. О-о-о. Благослови, душа моя, Господа, о Господа, благослови, и не забывай всех благодеяний Его. Благослови, благослови, душа моя, Господа, Господа, и вся внутренность моя, святое имя Его. О-о-о. Благослови, душа моя, Господа, о Господа, благослови, и не забывай всех благодеяний Его. Не забывай, не забывай, не забывай, не забывай. Слава Тебе, Господь наш. Помоги всегда помнить. Аллилуйя. Приветствую, дорогая церковь. Читаем Матфея, 14 глава, с 22 стиха по 34. «И тотчас понудил Иисус учеников своих войти в лодку и отправиться прежде его на другую сторону, пока он отпустит народ. И отпустив народ, он зашел на гору помолиться наедине. И вечером оставался там один. А лодка была уже на середине моря, и ее било волнами, потому что ветер был противный. В четвертую же стражу ночи пошел к ним Иисус, идя по морю. И ученики, увидев его, идущего по морю, встревожились и говорили: «Это призрак!» И от страха вскричали. Но Иисус тотчас заговорил с ними и сказал: «Ободритесь, это я, не бойтесь». Петр сказал ему в ответ: «Господи, если это ты, повели мне прийти к тебе по воде». Он же сказал: «Иди». И, выйдя из лодки, Петр пошел по воде, чтобы подойти к Иисусу. Но, видя сильный ветер, испугался и начал утопать. Закричал: «Господи, спаси меня!» Иисус тотчас простер руку, поддержал его и говорит ему: «Маловерный, зачем ты усомнился?» И когда вошли они в лодку, ветер утих.
бывшие же в лодке, подошли, поклонились ему и сказали: «Истинно ты Сын Божий!» И, переправившись, прибыли в землю Генесарецкую. Как не любить того, кто нас очень сильно любит. Поэтому будем петь Ему, и славить Его. Аллилуйя. Ты возлюбил меня, спас и простил, мир и надежду Ты мне подарил. Буду с Тобой теперь я всегда, Ты мой Господь, прославляю Тебя. Я буду славить лишь Тебя. Иисус, Ты один достоин, Ты знаешь, жизнь моя лишь для Тебя. Она наполнена Тобою, я буду славить лишь Тебя. Только Ты достоин, Господь, хочу я быть с Тобой всегда. Ты смысл жизни для меня, для меня. Ты в моем сердце зажег свой огонь, меня напоил Ты живою водой. Всегда буду помнить Твои дела, и славу Тебе воздавать буду я. Я буду славить лишь Тебя. Иисус, Ты один достоин, Ты знаешь, жизнь моя лишь для Тебя. Она наполнена Тобою, я буду славить лишь Тебя. Только Ты достоин, Господь, хочу я быть с Тобой всегда. Ты смысл жизни для меня, я буду славить лишь Тебя. Иисус, Ты один достоин, Ты знаешь, жизнь моя лишь для Тебя. Она наполнена Тобою, я буду славить лишь Тебя. Только Ты достоин, Господь, хочу я быть с Тобой всегда. Ты смысл жизни для меня, для меня, для меня, для меня, для меня. Слава Тебе, Господь, что Ты наш смысл жизни. Аллилуйя. Вся слава Тебе. Добрый день. Прочитаем первое послание к Коринфянам, 3 глава, с 9 стиха. «Ведь мы сотрудники у Бога, а вы Его поле, Его строение. По благодати, данной мне Богом, я как мудрый строитель заложил основание, а продолжает строительство кто-то другой. Но каждый должен смотреть внимательно, как он строит. Никто не может заложить другой фундамент, кроме того, который уже заложен. И этот фундамент — Иисус Христос. На этом фундаменте человек может строить из золота, серебра, из драгоценных камней, из дерева, сена или соломы. Но наступит день, когда выявится, кто как строил. В этот день все будет испытано огнем, и огонь покажет качество работы каждого. Если постройка устоит, то строивший получит свою награду. Если же сгорит, то он понесет убыток. Сам он, однако, будет спасен, но спасен как бы из огня. Разве вы не знаете, что вы вместе храм Божий, и что в вас живет Дух Божий? Если кто-либо разрушит храм Божий, того разрушит Бог, потому что храм Божий свят, а храм этот вы. Аминь. Урlun донаричка. Стався зеврад, чаджен мене, чуєвок, я се смітаван локтин. Господи, я нас благослови нас. И кутам шивне те купсе, кодес вежало ставан се мене стирте, мене радійте, мене ко раз на раз, мед мимо тыщем, Господь. Дорогая церковь, благодарю Тебя, что мы здесь, в Твоем храме. Благодарю братьев и сестер. Слава Богу, что мы в едином духе славим Тебя, великий Господь, который нас призывает, великий Господь. Аллилуйя. Слава Тебе. И будем петь эту хвалебную песню для Тебя. Аминь. You, good Lord.
лиш любитем се, медим jen лиш бурлунсен, поктим щелеме. Гажа щелам кипте, jen ми сошкем киле. Аллилуйя, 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 аминь. Аллилуйя, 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 аминь. Jen mian lășu dvais, aslas burlunen. Iisus Hristos virkishtis, șecăt crest vălân. Aslas donaviren, mâja es prestitis. Aleluia, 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 amin. Aleluia, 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 amin. Aleluia, aleluia, amin. Aleluia, aleluia, amin. Ionanim kodящемен, утам мишимны, ен мешетим миянлы, помаште комны. Утам помтек шимны, донамуса енлы. Аллилуйя, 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 аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аминь. Аллилуйя, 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 аминь. Sanırlı Дырнины был да сымда эмоциями нам сымда шылым пучкин. Да, спасибо, Данил Васильевич. Котка переводит-то. Данил Васильевич, это слыдины лоя кыенлыш, аттезöldür. Сеша вошти, и сычем джолинчик записка, джоля дети нашань зоншань. Иисус, мы тебя любим очень. Аминь. Гаврил. А мы сычем бур шылымлы, вот. Сычем бур, сеша барабур стекола унавиштана, потому что енмыс гижема асаскылын радлы, радуйтесь. Нёльшу если мы гижема радуйтесь. И слава аллилуйя, талами барат янка даджиши. Гортыш петиган, чуть отступите что. Гортыш петиган мы пыр енмыс лишкора. Господи, благословит туйся. Господь благословит встреча ардише место. Господь благословит те, когда ардише места выскад. И енмыс благословите. Локти металлон подан, автобусан, таксиен, рынок шань бара подан локти. И локти думает, а Господи, вежало, ты же татана не царствуй, тан миян гагар. Ну, от меня аскада, и медме его поздает. Главное, медет его поздает. Слава Богу, става свечки, ладно. Татан кыны лоя енлыш кы. Слава Богу, та лоя шылатшис. Вспомните, том дрие, танцевала мунам, вишталане, талун ворса лоя шылат. Живая музыка. Ми радость. Праздник дрие звучит, живая музыка. Пара радость. Аття пьянлы. Шыла счастлив. Мянлы, словно скыпады счастлив. Что спасибо. Сыша город от кызыган, мне гортын кыза тоже, когда вешка передача есть. И с этим хорыслен, вот это мян локтыш муныш чойвок яслыш и эскыш яслыш шилам соскыл. А татан все зевракыла, потому что ты тоже лоунанет, шиланет ставнет татан. Все спасибо. Но и людям талон апостол Павел лишь первое письмо
вечка первый юршань, даска кемас, шань кыж нёлёд юрвизеть. Христос енлан вынес и мы вкадлунес. Зев интересно та места. Эд воша маяслы крестилы швишталамсыз, йойталам, а мианлы между счастлы енлан вынес. Гижема. Никас шура. Гижема. Мы вкада язлыш, мы вкадлунса бырада. Енлы швишталама. Вежара язлыш, вежарлунса отдорта. Кода на мы вкадыс тая языс, кода мы вкада языс. Кода велат чемас. Кода на тая мувулас вежара языс. Озаная мувуса мы вкадлунса енмыс йойталаман бергада час симас мутра. Озатая мувуса мы вкадлунса енмыс йойталама бергад. Енмыс ас сейчас мы вкадлунса петкадлис мувуса язлы. Но язы сосланы смывка длунан, енса эзга горвоны. Секи енмыс мывпуштис мездыны наяс, код яс эсканы миян вишталымлы. Тая вишталамса езус шуаны йойталаман. Юдея скороны вочны ширжа натур яс. Грек яс петкадлыны мывка длун. А ми вишталам туялам Христос елыш. Юдеяс крукашыны тая вишталамас. А грекяс лыддены тайыс йойталаман. Но енлан корамаяслы, код ясы да юдеясы да грекяслы, Христос енлан вынес, да мы вкадлуныс миянлы шетема. Вот, аминь. Дорогие братья и сестры, перед пожертвованием хотел бы сказать то, что мы все блуждали во тьме. И слава Господу, что Он осиял нас, что мы в Его чудном свете оказались. И свет исходит от Духа Святого через Святое Писание, через Библию. Мы читаем много Библию, и наше сердце, наша душа, оно просвещается. Радуемся то, что мы видим, то, что мы слышим и можем передавать другим. И вот сегодня перед пожертвованиями хочу сказать такое слово. Один человек сказал, что можно приносить пожертвования, не любя. Но если ты любишь, ты не можешь не приносить пожертвования. То есть любовь без жертвы – это не любовь. Ты можешь жертвовать под каким-то воздействием или страха и так далее. Но если ты также любишь, то ты не можешь не жертвовать. И место из Писания от мудрого Соломона, 11 глава притчей, с 24 и 25 стихи. «Иной сыплет щедро, и ему еще прибавляется, а другой сверх меры бережлив, и однако же беднеет. Благотворительная душа будет насыщена, и кто напояет других, тот и сам напоен будет». Не будем спорить с наимудрейшим, принесем наши пожертвования, то, что у нас на сердце, и споем прекрасную песню перед Господом. Ты был оставлен, и теперь я принят, осужден был, я прощен теперь. Ты умер, но воскрес, и я воскрес с тобою, и Дух Святой живет во мне. Ты был оставлен, ты был оставлен, и теперь я принят, осужден был, я прощен теперь. Ты умер, но воскрес, и я воскрес с тобою, и Дух Святой живет во мне.
Твоя любовь так велика. Мой Бог, Ты умер за меня. Твоя любовь жизнь мне дала, и я теперь хвалю Тебя, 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 и я теперь хвалю Тебя. Ты был оставлен, и теперь я принят, осужден был, я прощен теперь. Ты умер, но воскрес, и я с Тобою, и Дух Святой живет во мне. Еще раз повторим, Ты был оставлен, Ты был оставлен, и теперь я принят, осужден был, я прощен теперь. Ты умер, но воскрес, и я воскрес с Тобою, и Дух Святой живет во мне. Аллилуйя. Твоя любовь так велика. Мой Бог, Ты умер за меня, за меня. Твоя любовь жизнь мне дала, и я теперь хвалю Тебя. Твоя любовь так велика. Мой Бог, Ты умер за меня. Твоя любовь жизнь мне дала, и я теперь хвалю Тебя, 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 и я теперь, Господь, хвалю Тебя, и я теперь хвалю Тебя. Слава Тебе, Господь, Ты достоин всей славы. Аллилуйя. Моменты, когда в песню так хорошо входит, что мурашки у тебя бегут. Вот это вот сейчас такой момент у меня был. Так хорошо пошло, хорошо село. И весь организм откликнулся тем, что мурашки побежали. Тело говорит: хорошо. Зафиксируй, запомни этот момент. Отец наш Небесный, спасибо Тебе, что Ты всегда нашу жизнь преображаешь, вносишь какие-то удивительные
краски, эмоции, чтобы мы переживали, Господь, радостные моменты, волнительные моменты, понимали, что что-то удивительное сейчас происходит в нас, с нами, вокруг нас, что Ты здесь, Господь, Ты двигаешься. Спасибо Тебе, Господь, Бог мой, что Ты вдохновляешь нас чудесными песнопениями, вдохновляешь нас, Господь, общением друг с другом. Ты, Боже мой, вдохновляешь нас быть жертвенными, богатыми, щедрыми. И мы видим, Господь, это всегда нам приносит радость. Всегда всякое даяние нам приносит радость. Спасибо Тебе, что и мы сегодня можем что-то принести. Ты благословил нас заработной платой, Господь, заработком, пенсией, каким-то прибытком. Спасибо Тебе за это, Боже мой. У нас все есть, чтобы мы могли сказать: Боже, спасибо Тебе за Твою заботу о нас. Тебе да будет слава за все. Пускай эти приношения также будут благословением во имя Твое. Аминь. Теперь приглашаем мы наших младших братьев, сестер на сцену все. Все сюда. Кто на руках, кто пешком. Если вдруг тебя обидят, тем же самым не плати. Убери свою обиду и обидчика прости. Как ты хочешь, чтоб с тобою поступали, так и ты поступай. Золотое правило Библии ты не забывай. Как ты хочешь, чтоб с тобою поступали, так и ты поступай. Золотое правило Библии ты не забывай. Если вдруг тебя обманут, не пытайся отомстить. Говори всем только правду и обманщика прости. Как ты хочешь, чтоб с тобою поступали, так и ты поступай. Золотое правило Библии ты не забывай. Как ты хочешь, чтоб с тобою поступали, так и ты поступай. Золотое правило Библии ты не забывай. Зная правило такое, исполнять его стремись. Всех люби и будь послушен, это мудрость на всю жизнь. Как ты хочешь, чтоб с тобою поступали, так и ты поступай. Золотое правило Библии ты не забывай. Как ты хочешь, чтоб с тобою поступали, так и ты поступай. Золотое правило Библии ты не забывай. Еще раз. Как ты хочешь, чтоб с тобою поступали, так и ты поступай. Золотое правило Библии ты не забывай. Ты не забывай. Не был на церкви. Рада тебя видеть. Ты тоже рад, что ты в церкви сегодня? Да, Прямо рад? да, Даже стих какой-то придумал? нет пока. Нет пока. Ну ты что, столько времени ты был вне церкви. Кто что придумал, приготовил? Давид. Ой, ты прямо молодец. Ты растопил мое сердце сегодня. Давай.
Для Бога нет ничего невозможного. От Луки 1:37. Мощно. Это мощно. Молодец. Так, у тебя что во рту? Ничего нету. Все, тогда... 6 дней работай. 6 дней работай. Делай. Так, давай еще раз. 6 дней работай. Делай все свои дела. А день 7 суббота Богу. Исход 20 глава, 9 до 10 стиха. Аминь. Ты... Вика, Бог же тебя, Вика. Вика, иди сюда. Получается тебе так жить? 6 дней работать, трудиться, а 7-й день отдыхать? Не? Вот молодец. То 7-й день Богу, да, посвящаешь? А сегодня какой день? Сегодня для Бога. Ну, молодец, давай. Кто еще? Маша, Даша, Катя, Миша. Так, как тебя зовут? Тебя зовут Паша. У тебя, Паша, что-то есть, наверное. Ты знаешь Псалом 22-й. Давай начало. Все? Ну, давай. Отец наш Небесный, да светится имя, да будет воля Твоя, как на небесах, как и на земле. Хлеб наш насущный, дай нам каждый день, и прости нам долги наши, таким мы прощаем должников наших. И не веди нас в искушение, но избавь нас от такого. Ибо Твое есть царство и воля Своего во веки веков. Аминь. Аминь, аминь, аминь. Отец наш Небесный, спасибо Тебе за этот чудесный день, за наших детей, Господь. Спасибо Тебе за то, что Ты, Боже, хранишь их и до сегодняшнего дня оберегаешь. И мы отдаем их в Твои руки и надеемся, Господь, и верим, и уповаем, что Ты, Господь, каждый день с ними, где бы они ни были, и своими ангелами окружаешь их, и хранишь их в путях, Господь, во имя Иисуса Христа. Спасибо Тебе, что они сегодня в храме. Спасибо Тебе, Господь, что все, что они видят, все, что они слышат, это остается с ними навсегда. А Ты, Дух Святой, всегда напомнишь им, что у них есть. Тебе да будет слава за все. И сегодняшний день да будет благословен во имя Иисуса Христа. Аминь. Будьте благословенны. С Богом. Спасибо, прославители. Пожалуйста, если есть молитвенные нужды, кто-то принесите. Если у нас именинники, сестра Настя, никого нету? Слава Богу. Помолитесь о семье Ширинкиных в Перми, Вадима и Ани. А что именно? У Матфея зубы выходят. Вот это поворот. У Матфея зубы выходят, а помолиться надо за Вадима и Аню. Видимо, сильно выходят. Ой-ой-ой. Давайте за Матфея помолимся. Отец наш Небесный, спасибо Тебе, что мы можем приходить к Тебе по любой просьбе, в том числе и о просьбе о семье Ширинкиной, Господь, за Вадима, Аню, за родителей. Господи Боже, и молимся за Матфея. Ты видишь, Господь, пришло время, когда у него зубки выходят. Зубы ему нужны. Ты так, Господь, устроил. И все знают, что у него зубки выходят. Это не проходит незамеченным, а это Господь явно. Мы сейчас просим, благослови его, чтобы этот период как можно
безболезненнее прошел. Пускай Господь не так сильно он болеет в это время. И родители, пускай Господь чуть-чуть отдохнут. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Троицко-Печорская передает привет сестра Наташа. Ее дочке Кате сделали операцию. Молимся за выздоровление. Хорошо, если кто посетит ее, лежит в хирургии челюстном. Отец наш Небесный, молимся Тебе за Екатерину. Господь, Ты видишь ее сейчас состояние послеоперационное. Благословляем ее, Господь. Именем Твоим благословляем, Господь, ее ткани, которые пережили эту операцию. Благослови, Господь. Сейчас ей, чтобы она была в мире, и спокойствии и не переживала. А ткани, Господь, мы благословляем, чтобы они срослись, зажили, и не было никаких напоминаний об операции. Во имя Иисуса Христа. Тебе да будет слава за все, Отцу и Сыну и Святому Духу. Аминь. Садитесь, пожалуйста. Аллилуйя. Слава Богу, люди потихонечку начинают возвращаться с югов. Кто-то уехал на юга еще, отдыхает, кто-то еще собирается ехать, но в основном уже люди собираются назад. Господь да благословит всех нас. Никаких приветов, ничего нету, свидетельств чудесных. Кто воскрес, кто исцелился, кто женился. Все хорошо у всех, все стабильно, да? Слава Богу. О чем мы с вами сегодня поговорим? В Библии столько тем есть, очень интересных, о которых стоит говорить, не проходить мимо. И те, которые волнуют людей, волнуют общество. Знаете, когда Иисус был на земле, то сказано, фарисеи, они такие умные, подкованные люди были, чувствовали настроение общества, знали спорные вопросы, знали, где можно человека подловить и выставить в таком негативном свете. Умный народ. Современные политологи, современные политтехнологи, скажем так. Это фарисеи такие, они были, очень умный народ. И вот они чувствовали острые вопросы, которые в обществе есть. Например, подходят к Иисусу и говорят, мы знаем, что во время Иисуса Израиль был оккупирован римскими войсками, был как бы оккупированной территорией, и народ платил налоги не в местную казну, что-то оставалось в местной казне, но в основном все уходило в Рим. Конечно, это людям как бы вопрос был, как это так? Мы платим наши налоги кому? Оккупантам. Как это возможно? Как это можно? Свои кровные. Поддерживаем их. И вот они знали, что это очень будоражит народ. И они подходят к Иисусу и спрашивают, скажи, Иисус, как бы хотят узнать правду, а по идее там сказано, они испытывали, искушали его. Скажи, Иисус, нужно ли платить кесарю подати, налоги? И думали, сейчас поймаем Иисуса. Куда он денется? Только скажет, не надо, мы сразу куда надо заявим. Скажет, надо, народ скажет, а мы-то думали, он за нас. То есть думали, все, попался он. Но Иисус, мы знаем, вышел из этой ситуации, попросил, во-первых, дайте мне эту денежку подержать в руках. Сказал, вы вообще в карманах-то что носите? Сами-то смотрите, нет, кто там изображен? Вы носите кесаревы деньги. Так ему и отдайте, верните то, что его. А то, что ваш, то, что Божье, отдайте Богу. Вопрос, что Божье? Каждый ответьте сами себе, что вы уделили Богу. Да? Иисус как бы ушел из этого. Не то, что ушел, а всем нам дал понимание, что как мы должны относиться к таким вещам, как налоги, подати и все остальное прочее. Это острый был вопрос.
И Иисус разрешил его на все века для нас. Мы сейчас спокойно платим все налоги. Кто не платит, тот, вы знаете, имеет проблемы. Дальше второй большой вопрос был с разводами. Разводы. Вот семья живет, и вдруг разводятся. Это как налоги, так и разводы очень острая тема во все времена. Поженились вроде, вышли замуж, детей родили, живут, и потом бац, и что-то развалилось. И каждая сторона, либо же инициатор развода, ищет для себя оправдание. Может он развестись или нет, и почему он может. Это тоже очень острый вопрос был в обществе, в любом, а в таком религиозном обществе, как иудейское общество, это был очень острый вопрос. Можно или нельзя разводиться. И у нас это то же самое. Вот раньше вообще мало разводились, правда же? Как-то сказали, слюбится, стерпится. Ну вот и пускай стерпится, и живите. И никаких вопросов. А чтобы в церквях разводились, вообще был нонсенс. Это было, редчайшее какое-то явление было. Как бы не принято это было. Сейчас мы видим, что как-то люди проще на это смотрят. Не понравилось, развелись. Не так кашу сварила, развелись. Еще что-нибудь. И в церквях мы слышим, что это часто происходит сейчас. Мы такое в странное время живем. И в то время, во времена Иисуса, это тоже была больная тема. Стоит разводиться или нет? Кто может быть инициатором развода? Может ли женщина подать на развод? Какие причины могут быть, чтобы развестись? Были разные течения, разные учения. Талмуд толковал так, иначе. И вот подходят фарисеи, и в 19 главе описывается этот случай, когда к Иисусу подошли, опять же, современники Иисуса, политологи, политтехнологи, провокаторы и все остальные, которые спрашивают его. Некоторые, это 19 глава с 3 стиха Евангелия от Матфея. Некоторые из фарисеев подошли к Иисусу, искушая его, спросили, по любой ли причине мужчине разрешается разводиться со своей женой? То есть, во-первых, они отметают всякую возможность женщине развестись с мужем. Так вопрос вообще не стоит. Да? Вопрос стоит, позволяется ли мужчине развестись со своей женой? По какой причине? Какие причины есть? По любой ли? Иисус отвечает. Разве вы не читали, ответил Иисус, что вначале Создатель сотворил их мужчиной и женщиной, то есть мужа и жену создал мужчиной и женщиной. Это очень актуальное место Писания для современности. И сказал Бог, поэтому оставит мужчина отца и мать и соединится со своей женой, и двое станут одной плотью. Так что уже не двое, а они одна плоть. Итак, что Бог соединил, то человек не должен разделять. Они сказали ему, почему же тогда Моисей разрешил давать жене за разводное письмо и отпускать ее? Моисей разрешил вам разводиться с женами из-за жестокости ваших сердец, ответил им Иисус. Но вначале так не было. Говорю вам, что каждый, кто разводится со своей женой, кроме как по причине ее измены, и женится на другой, тот нарушает супружескую верность. Ученики сказали Иисусу, если обязательства мужа к жене так строги, то лучше вообще не жениться. Иисус ответил, не все понимают мои слова, а лишь те, кому это дано. Мы видим, что вопрос с разводом не праздный был вопрос. И это волновало тоже и учеников. И они знали из Второзакония, чему учил Моисей. Но мы же не можем сказать, что Моисей сам от себя учил народ. Правда же?
Мы же такую ересь не можем позволить себе. Точно знаем, что все-таки Господь положил на сердце Моисею сказать об устройстве вопроса с разводом в еврейской семье. И вот, если мы вернемся к этому источнику, первоисточника, на который ссылаются фарисеи, и они говорят, ну Моисей же разрешил разводиться. Что именно говорил Моисей и почему? Второзаконие, 24 глава. Моисей говорит так. Если мужчина женится на женщине, но потом она ему опротивит, потому что он найдет в ней что-нибудь позорное, то он может написать разводное письмо, дать его ей и отпустить ее из своего дома. И если, покинув его дом, она станет женой другого, но и второй муж возненавидит ее и напишет разводное письмо, отдаст его ей и отошлет ее из дома, или же он умрет, то первому мужу, который развелся с ней, не дозволяется жениться на ней вновь после того, как она была осквернена. Это было бы отвратительным в глазах Господа. Не наводи грех на землю, который Господь, твой Бог, дает тебе в наследие. Итак, вопрос. Что отвратительно в глазах Господа? Развод отвратителен? Но, опираясь на это место Писания. Нет. Он допустим. Второй раз выйти замуж или жениться отвратительно перед Богом? Основываясь на этом месте Писания, нет. Допустимо. Второй раз жениться на женщине, с кем ты развелся, после того, как она побывала замужем за другим, допустимо? Нет. Это мерзость для самого мужчины. Как-то надо себя держать в руках. Ну почему? И вот эта вся 24 глава, она вообще интересная глава. Здесь как бы, между прочим, семейная жизнь, жизнь в долг, болезнь, проказы, все как бы идет один за другим, нет никакой системы толком. И как бы эта же история семейной жизни, она в одном ряду у Моисея стоит, как лечиться от проказы, как платить налоги, как вести себя, когда ты первый раз женился, надо ли идти тебе в армию. То есть как-то один за другим как бы не заостряет никакого особого внимания, но на это ссылались всегда, на эти слова люди, которые веками жили и искали повод для развода. Кому эти слова обращены? К женщине или к мужчине? Мужчине. Как, впрочем, и вся Библия. В основном Писание обращено к мужчинам. В основном. Когда здесь описывается история о том, можно нет разводиться, то это тоже обращение к мужчине. Если тебя опротивила жена, ты можешь написать разводное письмо. Если она уже выйдет куда-то, потом разведется тоже, то ты на ней не можешь жить. То есть это все разговор с мужчиной. Общество, в котором жил Моисей и Христос, это было такое ярко выраженное мужское общество. Мужчина олицетворял власть везде и всюду, в семье в том числе. Наше общество похоже на то общество? Ну, с натяжкой можно сказать. Может сегодня женщина подать на развод? Запросто. И такое ощущение, что чаще всего она и подает. В то время это было невозможно. Просто невозможно
как сейчас говорят, от слова совсем. Женщина не могла написать разводное письмо своему мужу. Мой дорогой муж, я с тобой развожусь. Такого немыслимо было. А муж мог. Муж мог приходит не в плохом настроении. И опять это здесь. Да надоело, сколько можно. А до этого он повстречался с миловидной молодой девушкой. И он подумал, почему там, а не почему не это. Заглядывает в Тору, а там пишется, если она тебя опротивила, не раздумывая, это я добавил сам, но напиши разводное письмо и отправь ее. Представляете, какой закон был? Либеральный. Куда же еще больше? Ну просто вседозволенность. Что это такое опротивила тебе жена? Что это такое опостылило? Никаких комментариев к этому нету. Вообще нету. Надоело? Пиши разводное. Для чего это так Господь позволил через Моисея сказать такие слова, которые мы сейчас боимся сказать в церкви? Сейчас говорим, не смей разводиться, держись до конца. Бьет, значит, любит. Так же мы говорим. А тогда Моисей пишет, надоело, разведись. Почему? От чего? Чьему жестокосердию? Мужскому. А что это значит для женщины? В чью пользу эти были слова написаны? В пользу женщин или в пользу мужчин? Вот эти слова. А? Мужчины. Ну, вы думайте сами. Представляете, мужчине, мужу опостылила жена, опротивила даже сказано. И какой... Да, конечно. Вот приходит, опять ты здесь, опять ты. То есть он будет придираться к ней по любому поводу. Есть на это причина? Нет причины. Он найдет причину. Это будет не жизнь жены, а ад. Вот, пожалуйста. Это ад. И Моисей, зная нравы того общества, этого мужского общества, зная, что женщинам не выжить, она будет всегда в синяках. Она просто будет всегда под гнетом, унижением. И чтобы облегчить жизнь этой женщины, лучше написать разводное письмо. Лучше отпустить ее. Но дальше мужчине сказано, да, твое настроение-то пройдет. И потом ты скажешь, какой я был дурак, хорошая жена же была. Что это я? А если она уже успела выйти замуж, и там развелась, либо ее муж новый умер, ты уже не сможешь взять ее себе. Нельзя обращаться с женой, как с игрушкой. Сегодня ты мне нравишься, а завтра ты мне не нравишься. Сегодня ты мне не нравишься, а завтра ты мне нужна. Так нельзя, она не вещь, которую ты сегодня ненавидишь, а завтра опять хочешь. Ты как-то определись. И это было сдерживающим фактором для мужчин, мужей, что если она вдруг выйдет и потом что-то, я уже не смогу ее вернуть себе. Поэтому ты лучше сегодня хорошо подумай, как ты будешь относиться к ней. Но если ты действительно не хочешь ей жить, напиши, не гноби человека, не унижай человека. Она жена, она мать твоих детей, если у тебя есть дети. О чем это говорит, вот такие вещи? Да, это говорит о жестокости мужчин. Да, это прямо сказано. Иисус прямо в лоб сказал. Но еще о чем это говорит в отношении Бога? О ком заботится Бог? Вся эта глава, мы ее еще несколько мест прочитаем, говорит о том, что Богу не безразлично, что происходит с людьми, у которых нету власти. Они не наделены никакой властью. Что Бог не ставит
на тех, у которых есть власть. Они и так разберутся со своей властью. Но справедливого общества невозможно построить, если ты ставку делаешь только на власть имущих. Там будет безобразие. То есть какой-то должен быть баланс. Кто-то должен заботиться о тех, которые оказались в состоянии, родились женщинами, остались вдовами, остались сиротами, остались в нищете. Кто-то за них должен заботиться. Бог как бы инициатор заботы о таких людях. И он говорит, что государство должно заботиться о таких людях. Мы должны заботиться о таких людях. Чтобы мы не ожесточились и не стали черствыми. Мы должны замечать таких людей. И вот все эти законы и постановления, хотя они пишутся для мужчин, и только для мужчин, в основном для мужчин. Но мы видим в этом, как Господь проявляет заботу о тех, о которых надо заботиться и которых надо защищать. В том числе в семейной жизни. В том числе в семейной жизни. Когда пришел Христос, и этот вопрос все равно был очень актуальный, по какой причине можно выходить, потому что людям как-то странно это казалось все равно. Как это так? Почему это вообще нет никаких ограничений в разводе? Захотел и развелся. А причина, почему ты хочешь? Надоело, опостылило. И все, да, все достаточно. Раввин кто-то поставил на разводном письме свою подпись. Отпусти с миром. Все равно у людей возникал вопрос, неужели так просто? Неужели это вот так вот? И никак не... Они хотели, чтобы были комментарии к этому закону. Что конкретно она должна была сделать? И они требовали от Иисуса, скажи конкретно, что будет причиной веской, чтобы я мог развестись? Иисус говорит, чтобы вам легче жилось, и вы голову себе не ломали, скажу вам единственную причину. Если ваша жена изменит вам. И они подумали, лучше бы мы не спрашивали. Жили так хорошо, и мы нарвались. Иисус просто обрубил все возможные отходы. До этого вопроса мы могли разводиться в любой момент, по любой причине. А Иисус говорит, единственная причина. Все, да. Вы же спросили, я ответил. Вы этого хотели? В принципе, нет. Но вы получили. Иисус делает ссылку не на то, что Моисей сказал однажды, тоже по Божьему откровению, а самое начало, сотворение человека, когда Господь сотворил Адаму и Еву, и когда это была действительно одна плоть, когда Господь их сотворил. И Он об этом говорит. Но вот что это значит, одна плоть? Как это так понять? Одна плоть. Вася, Марина, одна плоть. Поздравляю. Как к вам обращаться? На вы или на ты? Одна плоть. Елена, Мирослав, одна плоть. Здравствуйте. Как с вами разговаривать? Как с одним или с двумя все-таки? Это большой тоже вопрос. Что это значит одна плоть? Что там происходило, когда они жили как одно целое? Это большой-большой вопрос для нас. Каждый из нас это проходит. Я бы сказал вот что. Что приводит к разводам сегодня? Я думаю, что самое главное, то, что когда Моисей был, опротивило, и пиши развод. И это имеет место быть. Но когда человек, семейный человек, ставит
свои потребности на первое место, а потребности супруга или супруги как бы на второе место, это всегда будет приводить к конфликтам. Мои потребности, либо же они станут забором между мной и женой, и потребности жены с ее стороны станут первыми, и тогда они будут забором, преградой между женой и мужем, либо же муж и жена поймут одну вещь. У нас у обоих есть разные потребности в жизни. Да ведь? У мужчины свои потребности, у жены свои потребности. Мы не можем. Мужчина и женщина очень разные при этом существа, чтобы у нас были одинаковые потребности. Совершенно нет. Но научиться и понять, что потребности другого в моей семье будут на первом месте, так же, как и другой считает свои потребности на втором месте, но это он считает, как и она, тогда есть возможность прийти к этому единству. И только так. Если продолжать в духе «я в доме хозяин, потому что я мужчина», то это история времен Моисея. Я мужчина, у меня есть потребности, значит, я главный, и мои потребности на первом месте. А ты, жена, подвинься. Да? Тогда это история времен Моисея. Неизбежный развод. Когда еще жена строптивая, она еще скажет: да ладно, здравствуйте, с чего вдруг твои потребности на первом месте? У меня тоже есть свои потребности. Тогда неизбежно конфликт. Но когда Библия говорит о том, что вначале было одно, то это говорит о том, что, допустим, Адам знал, у меня есть потребности, но потребности Евы для меня важнее. Когда Ева знала, у меня есть потребности, но потребности Адама для меня важнее, чем мои потребности. Тогда есть возможность и шанс вернуться к тому, что Иисус сказал, а вначале было не так. Тогда есть возможность для каждого человека, тем более христианина. Вот вы к этому вернуться. Иисус дважды делал отсылку до Моисея, до Моисея, туда, еще раньше. А в начале, он говорит, разве вы не читали, а в начале было не так. А написано в начале было так. То есть дважды он туда отсылочку делает. Если идти по пути, мои потребности важнее, потому что я мужчина, либо мои потребности важнее, я же мать, тогда обязательно проблема. Тогда обязательно проблема. Тогда это и будет вердиктом, о котором Иисус сказал. Развод будет неизбежно. Почему? По жестокости сердца вашего. Вы ставите свои потребности выше, чем того, который рядом с тобой. Если мы в семье не можем разрулить эту ситуацию таким образом, то в обществе вообще невозможно. Но об этом речи не идет. Пока. Сегодня мы говорим только о семье. Но даже в семье это довольно тяжелая история. Вот даже Иисус, когда пришел на эту землю, Он сказал, что Он все оставил. И пришел, чтобы восполнить потребность конкретного человека. Он оставил свою божественность, чтобы стать Сыном человеческим. И начал восполнять потребность человека. И это проявлялось в разных сферах. Мертвый получает жизнь, больной получает здоровье, неразумный получает разум, потерянный получает
понимание, почему он здесь находится. То есть он восполнял потребности как мужчин, так и женщин. И это его было главной целью. Он отрекся от своего небесного, от своей славы небесной, чтобы начать восполнять наши потребности, чем он сегодня и занимается. Почему и церковь и Христос сравниваются с мужем и женой? Почему мы и молимся, как церковь, Боже, да не моя воля, а Твоя? То есть мы говорим, Твоя потребность на первом месте, моя на втором. То есть вот он пример, который дает нам шанс, возможность действительно понять, что такое одно, что такое церковь и Христос одно, что такое муж и жена одно. Что это такое? Как это работает? Потребность другого ставишь на первое место. И с Божьей помощью получится. Не сразу. Лет к 50, может быть, и что-нибудь нарисуется. И вот еще один момент в этой же главе, Второзаконие 24 глава. Господь не забыл все-таки мужчин, Моисей. И он говорит, 5 стих. Если мужчина недавно женился, если мужчина недавно женился, его нельзя посылать на войну или налагать на него любую другую обязанность. В течение года он должен быть свободен, чтобы оставаться в своем доме, радовать жену, которую он взял. Смотрите, в этом стихе, о ком заботится Бог? То есть начал разговор как бы о муже, да? Но закончил женой. Представляете, человек женился, а на дворе война. Вы понимаете, уже конфликт с обществом. Человек женился, а завтра война. Или уже идет война. Все кругом говорят, ты патриот или нет? Страна в опасности. А Библия говорит, не трогайте его. В этом вопросе частные интересы важнее государственных, общественных и даже церковных. Бог поднял частный интерес молодых супруга и супруги выше интересов страны, безопасности страны. Война идет, а Библия говорит, не трогай их. Есть вещи, и Библия это говорит, что частный интерес, личный интерес иногда выше, не всегда, но иногда выше государственных интересов. И один из таких моментов, когда ты женился, только недавно женился, ты должен остаться дома. Почему? С какой целью? Цель какая? Ты взял жену откуда? Из дома ее отца. Она там жила прекрасно, о ней заботились, папа с мамой заботились, у нее все было привычно, там братья, сестры, все хорошо. И вдруг ты приходишь, говоришь, хочу жениться. Папа с мамой говорят, все понятно, забирай. И он забрал ее из дома своего. Как чувствует жена, молодая себя? Это не сейчас, когда год или 3 или 5 лет уже живут вместе, а потом говорят, ну, может, поженимся? Да нет, давай еще лет 10 поживем, ну, давай поженимся. Этого нету состояния. А тогда жених приходил, говорил, папа, скажи им, что я хочу жениться на их дочери. Папа шел и говорил, мой сын хочет жениться на моей дочери. Договорились, какая сумма? Ну, вот такой колым. Дочечка, иди на выход. Какое состояние дочки? Плачет. Она плачет. Она не знает, кто это такой, за кого она вышла замуж.
кто он, ангел или крокодил. Еще неизвестно. А дома у нее было все известно. Она там радовалась жизни. Она сюда вышла замуж, и она плачет. И Библия говорит, ты, молодой муж, даже не ходи на войну ради своей молодой жены. Радуй ее. Сделай все, чтобы она сказала. Ничего плохого нету в том, что я вышла замуж. Хороший человек. Радуй жену. Представляете, опять здесь Бог через Моисея проявляет заботу к слабой женщине. Только что оставила свой дом. Представляете? А такое же было всегда. Сегодня женились, сыграли свадьбу, а завтра на войну. И больше его не видела. Сколько таких случаев? Прямо сейчас женились, ушел на спецоперацию и не вернулся. Потому что он думал, надо же обеспечить семью. А он не думал, что надо радовать жену. Библия помогает делать правильный выбор. Потому что он заботится о тех, которым реально нужна помощь. Реально нужно твое присутствие. Заканчивается эта глава тоже заботой о конкретных людях, которые могут оказаться в беде. С 19 стиха 24 главы. Когда будешь жать на своем поле и забудешь сноп, не возвращайся, чтобы забрать его. Оставь его чужеземцу, сироте и вдове, чтобы Господь, твой Бог, благословил тебя во всех делах твоих рук. Когда будешь обтрясывать оливки с деревьев, не проходись по ветвям дважды, оставляй то, что остается чужеземцу, сироте и вдове. Когда будешь снимать плоды с виноградники, не проходись по лозам дважды, оставляй то, что остается чужеземцу, сироте и вдове. 3 категории людей в том обществе были, которые были беззащитны. Чужеземец, у него ничего нет, сирота, у него ничего нет, и вдова, у него ничего нет. Все, что им остается, это то, что осталось после жатвы. Это то, что осталось, когда собрали оливки, это то, что осталось после сбора винограда. И тут интересная история, сказана в 19 стихе. Когда будешь жать на своем поле и забудешь сноп, не возвращайся забрать его. В нашей культуре забывчивость – это что? Добродетель или порок? Мы детям говорим, да чего ты всегда забываешь? Забывчивость – порок. Мы не хвалимся забывчивостью. А в этом месте Писания Библия говорит, учит нас, забывчивость – это великое благословение для кого-то. Твоя забывчивость может обернуться большим благословением для конкретного человека. Бог и здесь заботится о нас. Когда мы что-то забываем, мы начинаем переживать. Ой, забыл, да какая у меня качанная голова, да не вот это же нужно, да не вернуться ли. И вот начинаем переживать. Библия говорит, не переживай. То, что ты забыл, не просто так забыл. Это Господь дал тебе забыть. И то, что ты забыл, сейчас кому-то очень-очень пригодилось. Библия вообще очень позитивная книга. Не переживайся, что ты забыл. Порадуйся то, что забыл. Скажи, ой, слава Богу, кому-то это сейчас нужно. Но Библия так и говорит. Забыл, значит, так Богу было угодно. Он благодаря твоей забывчивости о ком-то сейчас заботится. Представляете, какое общество воспитывал Господь? За забывчивость не ругали, а за забывчивость благодарили Бога. Спасибо, Господь, что я забыл. Вы понимаете же, забывчивость невозможно запланировать. Я запланирую, чтобы забыть то-то и то-то. Такого не планируют. Наоборот, говорят, не забыть бы, а забыть не планируют. И если это случилось, незапланированное тобой,
то значит Господь решил так сделать. Решил что-то отключить в твоем мозге, какую-то часть памяти, чтобы ты это не забрал, чтобы это кому-то было в пользу. Деньги ли ты где-то забыл? Мы вот переживаем же, да? Зонтик забыла. Ну, как бы новый же зонтик был. А забыла. И переживаем. Жена приходит домой и говорит, забыла зонтик. И муж говорит, иди ищи, где забыла. Все время все забываешь. Такие мы. Либо муж забыл кому-то свои перчатки, шарфы, шапки, все что угодно, кошельки мы забываем. И мы реагируем на это очень болезненно. Себя виним, людей виним, они ведь не вернут нам. А Библия говорит, они не должны вам вернуть. С чего ты решил, что они должны тебе вернуть? Сноп ты забыл? Не думай, что тебе вернут этот сноп и скажут, ой, ты забыл. Они возьмут и скажут, слава Богу, мне оставили. Правда же? Вот такая политика партии. Такая политика и учение Библии. А мы все это извращаем. Почему? Потому что свою потребность мы всегда ставим на первое место. Зонтик же мне нужнее, сноп мне нужнее, перчатки мне нужнее, а Библия говорит, неа, ему нужнее. Кого ты не знаешь. Раз ты сам не отдал, то Бог позаботился о том, чтобы ему дать то, что ему нужнее. Шапка ли, перчатки ли, зонтик ли, кошелек ли. Что он с этим будет делать, это его вопрос. Но ты должен знать, кому-то это было нужнее. У кого-то потребность важнее, чем твоя. И хорошо, если мы как бы добровольно скажем, его потребность, кто бы его ни взял, важнее для меня, чем моя. Печально, но не будем плакать. И Библия вот как-то вот так вот расставляет акценты в таких вещах, которые в нам повседневно мы сталкиваемся с этим. Забывчивостью, сильно переживаем, нервная болезнь, давление подскочило, инфаркт, инсульт, и человека нету. Почему? Переживал, что что-то забыл. Но мудрые люди говорят, значит, кому-то это было нужнее. И спокойно живут дальше. Господи, напоминай нам это чаще, чтобы мы вошли в эту жизнь и так и думали, так и жили. Всегда. Нас всегда тянет. Почему это написано? Потому что и в те времена люди как бы, ой, забыл сноп, побегу-ка я. А ему кричат, ты же забыл Второзаконие, 24 главу, 19 стих? Ай, точно. Возвращайся обратно. И когда мы забываем что-то, Дух Святой, либо кто-то друг другу напомним, 24 глава Второзакония, 19 стих. Кому-то нужнее. Аминь. Вот как-то вот нам нужно научиться вот этой жизни с Божьей помощью. Вот на эти встать позиции жизни. Тогда намного проще будет жить. У нас очень много инфарктов, очень много переживаний, депрессий, потому что мы слишком много о всем переживаем. А Господь говорит, нет. Ставил, благослови. Частные интересы иногда важнее государственных. В этом нету никакого порока. В этом нельзя обвинять людей в отсутствии патриотизма. Есть вещи, которые важнее общественных в данный момент времени. Итак, забывчивость не обязательно плохо или порок. Это благословение для кого-то. Итак, что мы сегодня узнали? Разводиться нехорошо. Есть рецепт, чтобы не разводиться.
ставить потребности другого выше своих потребностей. Это залог того, что вы проживете счастливо. Если потребности твои на первом месте, ты всегда будешь искать причину в другом человеке, почему у меня не получается в жизни. Всегда. Это неизбежно. Это закон. Это как рельсы. Ты с них не соскочишь. Это то, что Бог запланировал давным-давно, и когда творил человека. И об этом надо нам помнить и знать. Второе, друзья мои, Господь всегда заботится о тех, кому сейчас хуже, чем тебе. Он заботится. В том числе за твой счет. Сноп был твой? Твой. Но Бог позаботится о том, у которого нету никакого снопа, за твой счет. И это хорошо. И ты не переживай об этом. Не переживай. Потому что здесь совершилась Божья воля. Он заботится не о себе, а Он заботится о человеке, которому нужна эта помощь. Он поставил приоритет человека, нуждающегося, его потребность выше своей. И Он знает, что ты, может быть, скажешь Богу, за что, и начнешь предъявлять претензии Богу. Он знает об этом. Но Он также знает, что в данный момент Он проявил милосердие к тому, который нуждается больше, чем ты. И Он свое имя даже ставит под удар. Иногда мы так делаем, начинаем обвинять Бога в чем-то, не подозревая, что Он в данный момент заботится о том, кому хуже, чем тебе в данный момент. Бог никогда не забудет тех, кому сейчас плохо. Даже не думайте. Но это Он сделает не без твоего участия. И это радует. Что Господь имеет и нас в виду. Что я мог быть и могу быть участником исполнения Божьей заботы в чьей-то жизни. Я об этом не думал, а Господь об этом позаботился. Разводы всегда больная тема. Но она даже не возникнет, эта тема в семье, в которой приоритеты, потребности друг друга ставятся выше своих. Эта тема не возникнет. Мы живем в обществе, где каждый старается думать только о себе, поэтому огромное количество разводов. Единственная причина этому – каждый свои потребности, свои нужды ставит выше, чем у другого. Это единственная причина. Церковь – это место, где мы можем свои амбиции чуть-чуть опустить. И сказать, у него тоже свои амбиции есть. И свои потребности тоже есть. Поэтому, слава Богу, разводов в церкви намного меньше, чем в миру. Слава Богу, пускай они совсем исчезнут. Бог да поможет нам в этом. Господь да благословит каждого в семье живущего. Вот посмотреть туда, назад, как Господь видит семью, каким образом Он сотворил семью, где этот баланс должен быть. Поэтому благословляю вас, друзья мои, не унывать, когда вы что-то забыли. Просто не унывайте, радуйтесь этому. Не унывайте, что вы всю картошку не соберете, а что-то останется. Кротам она тоже нужна. Не унывайте, что вы не все ягоды собрали, а птицы успели склевать что-то. Не переживайте за это. Господь и о них заботится. Не унывайте.
по любым вопросам. Господь заботится о своем творении. Аминь. Будьте благословенны. Давайте встанем на ноги наши. Отец наш Небесный, я благодарю Тебя, что Ты великий, всемогущий Бог, всесильный Бог. Совершенно не забываешь людей, которые находятся в проблемах. Ты не забываешь, Господь, людей, которые остались сиротами. Ты не забываешь людей, которые остались вдовами. Ты не забываешь людей, которые оказались беженцами. Не забываешь людей, которые оказались на чужбине. Ты не забываешь людей, Господь, Бог мой, которые создали семьи, и у них только все впереди, и много вопросов. Ты о них не забываешь, Господь. Ты для каждого дал совет, дал слово, дал напутствие. Но не только это. Ты, Господь, сопровождаешь каждого. Ты реально помогаешь, Господь, человеку. Кому-то даешь о чем-то забыть, какую-то вещь где-то позабыть, чтобы эта вещь послужила кому-то во благо. Какие-то очень простые, Господь, у Тебя приемы и подходы для восполнения нужд людей. Спасибо Тебе за это, Господь. Ты ничего сверхъестественного не делаешь. Делаешь тоже. Но в основном у Тебя, Господь, очень естественные решения проблем, с которыми мы сталкиваемся. Ты, Боже мой, всегда на стороне семьи. Ты всегда на стороне супругов, мужа и жены. Ты на их стороне, Господь. Ты на стороне мужа и жены. Ты вразумляешь мужа, вразумляешь жену, Господь. Учишь мужа заботиться о жене, а жену учишь, Господь, как ей позаботиться о муже. Боже мой, Ты всегда на стороне семьи. Я благодарю Тебя, Господь, Бог мой, Тебе не безразлично, как себя чувствует жена в семье. Тебе не безразлично, как себя чувствует муж. Тебе не безразлично, как себя чувствуют дети. И для каждого у Тебя есть свое слово и помощь, которую Ты оказываешь. Я благодарю Тебя, Господь, за Слово Твое, которое было сказано давным-давно, 1000 лет назад, но оно сегодня актуально. Ты, Господь, говорил об этом Моисею, Ты говорил об этом пророкам, Ты говорил об этом апостолам. Ты, Иисус, сам сказал самые важные вещи. Господь, спасибо Тебе за церковь, в которой мы можем найти вот эти путеводительные вешки, по которым мы можем двигаться, которые помогают нам, Господь, сохранить то, что Ты дал нам, с чем мы можем расстаться и благословить кого-то, и не переживать, и не сожалеть об этом, а радоваться, Господь, этому. Спасибо Тебе, Господь, Бог мой, что Ты ведешь нас по своему пути. Я благодарю Тебя, Господь, Бог мой, что нам не обязательно стоять на своем всегда, свои потребности выпячивать и говорить, они самые важные. Они важные, но и у другого не менее важные. И Ты говоришь, Господь, и уверяешь нас, что мы ничего не потеряем, если будем ставить потребности другого, близкого нам человека, самого близкого, на первое место. Мы ничего не потеряем, а приобретем. Господь, Бог мой, Ты уверяешь нас в этом и подтверждаешь это в нашей жизни. Спасибо Тебе за это, Господь. Я благодарю Тебя, Боже мой, за каждого здесь находящего, кто уже много лет в супружестве, Господь, и он много пережил и знает, и был на грани разводов, но Ты, Господь, вмешался и помог сохранить семью. Спасибо Тебе за этих семей сегодня, которые говорят, Боже мой, благодарю Тебя, чтобы не разбежались. И я благодарю Тебя за семьи, которые только начинают свой путь, и у них еще много впереди будет вопросов и соблазнов поставить свои нужды и потребности как главные в семье. Но Ты и здесь им поможешь, Господь, своим словом. Благодарю Тебя, Господь, за это. Спасибо Тебе, Боже наш. Спасибо Тебе, Боже наш, за Твое такое внимание каждому из нас,
каждой семье. Слава Тебе и благодарение, Бог наш. Тебе да будет слава за все, Отец, Сын и Дух Святой. И сегодня, Господь, Ты касайся сердец. Касайся каждого, кто здесь находится. Дух Святой, Ты здесь. И Ты проникаешь в самые потаенные места. Ты проникаешь, Господь, в наше создание, в наше сердце, в нашу душу. Ты начинаешь, Господь, высвечивать то, о чем мы, может быть, ни о чем не думали или пытались забыть. И Ты помогаешь нам, Господь, быть честными с самими собой, с Тобой, перед Тобой, Господь. Благодарю Тебя за это. Благослови, Господь, эту предстоящую неделю. Благослови каждого из нас, где бы мы ни были, кто в дорогах, кто на работах, кто на отдыхе, Господь. Пускай, Боже мой, каждый раз мы думаем, Боже мой, как же Ты заботишься о мне, где бы я ни был. Спасибо Тебе за это, Иисус. Спасибо Тебе, Дух Святой, за это. Тебе да будет слава за все Отцу и Сыну и Святому Духу во веки веков. Аминь. Господь да благословит всех вас. Будьте благословенны. Жене всегда скажи: жена, люблю тебя. Твои потребности для меня номер один. А жена скажи мужу своему: муж мой дорогой, люблю тебя. Твои потребности для меня номер один. Благословите друг друга. Пожелайте друг другу радости много, счастья много, благословений много. Радуйтесь жизни.